Алло, это антикова серверс? Мне срочно нужна помощь. Кончок Савелина. Что у вас случилось? Мой брат стал багровой курвой и стал жрать все вокруг. Мне очень страшно. Смотри. Иди к колену и убей дрова. Специально для того, чтобы получить бревна. Бревна тем временем нужны, чтобы попали в костер. Доски нужны для того, чтобы закрывать неплохо и дверь. А то иначе прячек тебе придется будет курва. Вода нужна для того, чтобы брать, сделать себе отвар. Строить то же самое. Удачи! Да, привет, это получить но только в Чикенгане. Так, нам нужно заколотить окна. Нам нужно теперь еще воды. Бобой курвой. Блин. Он уже на десятке. Быстрее, отвар! Где? Все, это уже почти закрылось. Нужно достать досками. Дверь. Да, если я буду вместо вязать, просто я один играю. Поэтому мне не только не все, это уже почти конец. Все, я сейчас пройду первую ночь.